Нет ничего проще и радостнее, чем рисование с 3D-эффектом. Выберите шаблон, положите его под стекло и аккуратно обведите контуры. Панель с готовым изображением установите в специальное углубление в лампе. Зажгите подсветку. При выключенном свете картинка буквально сияет красками. А если надеть 3D-очки, то ваша картинка станет объемной, как в кинотеатре. Изображение можно легко стереть, чтобы подготовить холст к новым творческим приключениям.